утро. Вот, да, камин растапливаю. Очень холодно, потому что очень холодно. Здесь сейчас 10 градусов. Ладно, сейчас растоплю камин, потом на веранде 8 градусов. И всем говорю еще раз доброе утро. Сегодня у нас 5 июня. Вот, выхожу с Бонни гулять. Пойдем. Давай, как всегда. День сурка. Ну, какой есть. Вот такой есть. Вот такая у меня жизнь. Одинаковая, ежедневно. Вот. Вчера стали уже обрубать вот эти веточки. Вот это сын потом все это сделает такие маленькие чурбачки, и все это пойдет на растопку. На растопку в мангале и в казане, в печке. Ой, как холодно. Ой, как ветер. Вот. Так что так. Вчера, я говорю, много чего не сделали, потому что дождь все поменял. Бонька. Вот такое у нас сегодня утро. Птицы поют. Это хорошо. Радость. Вот. Радость. Где-то сидит здесь, чирикает. Вот. Показывать нечего, красоты такой нет. Куда ни глянь, здесь куча веток. Здесь тоже. Там тачки, там Бонни носится. Там тоже. Сейчас я свет выключу и сходим туда, где цветочки. Включила калорифер, потому что холодно. А без душа я никак. Я привыкла дома, и здесь привычка никуда не уходит. Пошла с Бонни дальше гулять. Пойдем туда сходим. Бонни. А, Бонь. Бонька. Ты что, глухая, что ли? Пошли. Пойдем. Ты все, нагулялась, что ли? Пойдем туда, пройдем. Пойдешь туда? Пойдем. Ну, пойдем. Но если двигаешься, то не очень холодно. Пойдем. В доме слышно, как кошки носятся. Ну что мы встали? Вот эти красные цветочки уже отцвели. Все так быстро. Поставили арку. Не знаю, надеюсь, больше не завалится. Вот. Я всегда радуюсь хостам. Обожаю хосты. Больше, знаете, вот ничего не надо на участке. Только хосты. Вот. Разве это не красота? Красота. И это тоже красота. Кстати, лилейник уже распускается. То бутончики были, их не показывала. А теперь берем какие. Уже цветочки. Так, коза моя на выгул вышла. Везде травку грызет. Ням-ням-ням. И опять виноград ест. Я думаю, она траву ест. Кстати, здесь есть что поесть. Вот моя коза. Ты коза? Ты коза. У меня такое ощущение, что у нас древогубец погибает. Не знаю, но мне что-то так вчера, что-то так посмотрела. Не знаю. Ой. Иду так, ничего не боясь. Чего иду? Вот. Да. Похоже, его кто-то съел. Первый раз такое, представляете? Все, он мертвый. Да. Интересно, почему? Все, сухой, вот прям сухие ветки, все. Странно.
Да, мы вчера что-то смотрим с сыном, говорю, что-то с древогубцем. Ему лета очень много. Да. Вот так. Бонь, ты где? Пойдем. Боня, пошли. Боня! Не идут домой теперь. Бери шишку. Где шишка? Вот бери шишку и пошли домой. Вот, на. Пошли. Бери и пошли. Нет, не то. А что тебе надо? Свою будешь искать? Ну, ищи свою. Ой, как здесь хорошо. Вот, люблю утро. Люблю первую чашку кофе. Ты что ж там делаешь? Там цветы. Слон Гоша. Господи. Пойдем. Что с тобой сегодня? То домой не загонишь, что наоборот. Так, там косточки мы ежиком вставляем. Вот. Чудушка, ёдушка. Сейчас переобуюсь. Это мусор вчера показывала. На вынос. На вывоз. В общем, сейчас буду растапливать больше камин. Тут что еле-еле фурычит. Вот. Это очень холодно. Ну, теплее, по крайней мере, чем на улице. Ну, прохладно. Ну, вот растопила камин. Так уже хорошо горит. Теперь можно спокойно пойти попить кофе. А потом уже душ. Холодно. Руки мерзнут. У меня сейчас не так сильно выражено. Так у меня аллергия на холод. Вот. Ну, вода теплая, поэтому не так страшно. Вот. Так хорошо сидеть. А сейчас налью себе кофе и приду сюда. Буду здесь пить кофе. Сейчас бы была горюшка, поставила бы здесь стол. У нас столик есть такой, как он называется-то? Забыла. На колесиках. Вот. Мы обычно здесь садились и пили кофе. Сколько же воспоминаний. Одни воспоминания. Куда ни глянь. Воспоминания, воспоминания, воспоминания. Помнишь все. Вот. Сидит. Вот так. А этому бидону уже, не знаю, 1000 лет в обед. Мы сюда обычно складывали лучинки. Вот. А теперь там лежат спички. Спички для камина. Они что-то осырели. И зажигаю простыми спичками. Вот. Ну все, разожгла. Надо здесь уменьшить воздух, подачу воздуха. И здесь вот обычно уменьшаю. Вот так. Чтоб тепло шло. Так что пошла кофе налью. Нет, все-таки решила здесь попить в столовой. Здесь как-то теплее. Пока там растапливается, камин греется. Вот. Мы вчера закрыли даже все вот окна шторками, потому что холодно. У нас беседка не утепленная. Чисто летний вариант. Просто обита и все. Вот, ладно. Всем приятного кофепития. Все-таки я пришла сюда, к камину. Вот чашка с кофе. Пришла сюда. Да, Бунь, тебе что надо? Да, вкусняшку не надо. Сидит, облизывается. Обойдешься, называется. Вот время. Начало 9, не знаю. Вот что делает. Двигает. Даже двигает. Нельзя. Нельзя. Ну-ка, иди вот сюда. Иди ко мне. Вот с этой стороны. Сядь, сиди. Вот и сиди здесь. Сидеть. Сиди здесь. Ты не понимаешь? Смотрит так.
Я такая вся убряхтанная в теплом халате. Сейчас попью кофе, пойду в душ. Вот. Вот так. Мне кажется, можно сидеть часами смотреть на огонь. Не успела я помыть окошки в камине, потому что некогда было быстрее растапливать, холодно. Вот. Чудо мое. Просто сидеть молча и смотреть на огонь. Красиво. Вот еще одна пришла, покушается на мой кофе и на вкусняшку. Что все покушаетесь на мои вкусняшки? Это сидит, попрошайничает. Вот такими ложками смотрит. Да. Статуэточка моя. Все пришли греться. Тихона только нет. Не знаю, где он. Где-то бегает. О, слышно даже. Словно потом. Где-то там наверху. Он любит сидеть на 3-м этаже. Слоник наш. Вот он прискакал сверху. Слышно, как он там прыг-скок. Тишка, тишка. Вот он идет. Тоже сюда пришел. Вот. Святая Троица все. Вот Исон сидит у меня на ногах. Тихон и Буня. Все рядышком. Все у камина. Варю сегодня дачный суп. А-ля дача я его называю. Это рыбный суп из горбуши. Вот морковку начистила. Картошка, лук. И сюда уже режу картошку. Вот такой супчик. Лежат, греются мои лапульки. Так, козюлька вон там. Тишка на полу. Бонька у камина. Вот такая им благодать здесь. Все. Да, вот такая благодать. Ой, тепло здесь. Вот. У камина очень тепло. Сколько здесь? Здесь уже 27 градусов. Вот натопили. Вот так мы натопили. Да, тебе уже жарко, да? А что ты лежишь-то там, чудо? Я понимаю, вот вот развалилась. Этот Тихон тоже. Ой, как мы тут валяемся. Ой, какой он горячий, тепленький. Ой, а ты вообще кипяток. Да, жарко. А что ты там лежишь-то, дурочка? Ой, вот как всем здесь хорошо. Вот.
Мешаю? Ну, а что-то они так сразу почернели, ведь уж смотри, ветки. А это уже давнишний. Давнишний это как? Ну как, не сильно давнишний, это другое это. Это я вон где песок сидел. А, Это не береза. Я не знаю, что это. интересно. Так, ты где? Чудо. Лук, лук. Все, полетела. Все свои дела сделала. А где палка твоя? Вон говорю. Мама ее там оставила. Хрю-хрю. Стоит, ждет. Да? О, Тюва. Ну, пойдем. Пойдем домой. Холодно. Страшно холодно. Пойдем. Так, комары опять летают. А дома тепленько. Ой, дома тепло-тепло. Мне нравится, как она лежит. Голову свешивает. Ой. А здесь камин. О, какой. Ой, как тепленько, тепленько. Ой. Сегодня нашли еще целый мешок этого обрезок из вагонки. Вот он. И вот очень хорошо на растопку. Сегодня положили вот сюда кошачий домик, переноску. Думали, здесь будут они спать. Угу, прям спят они здесь. Тихон в кресле, если здесь вот. Это вот она пришла. Вот. Так. Вот, все, улеглась. Все, лежит. Чума. Дрыхнет. Поня дрыхнет здесь, Иса спит в кресле. В общем, показываю такой вот у меня дачный влог. Одна живность, а больше показывать-то особенно нечего. И вспоминаю вот эти подсолнухи покупали. Игорь придумал, поставил их на чербачок. И вот так они и стоят. Там вот чербачок, ольхи. Он просверлил дырки, воткнул туда эти подсолнухи. И вот они стоят. Вот. Так пусто и одиноко. Вот так. Налила себе кофе. Вот. Попить кофейку. Ездили сегодня в магазин, купили ребята краску для пола. Хотят на 3-м этаже пол покрасить в серый такой, я сказала бы серый цвет. Потом, если не забуду, покажу банку. В общем, не знаю, что получится. В общем, они хотят перейти на 3-й этаж, а там здесь сейчас они, вот в прошлом году мы отделали комнату, но мы с Игорем планировали, что эта комната будет детская для мальчишек. Вот, а сын с Ирой уйдут на 3-й этаж, там, где раньше наша с Игорем была спальня. Вот они хотят там покрасить пол, покрасить стены, такие, как вот у нас вот у ребят в комнате, там, кажется, 3 или 4 цвета. Очень красиво. Там что-то лазурь, ландыш, какой-то там ранний рассвет, в общем, не помню, там много названий краски. Вот будут потом, наверное.
Вот сейчас Иришка там на грядках, поэтому я выхожу обычно. И я же сказала, что я не буду показывать ребят так изредка. Вот сын рубит вот эти ветки, чтобы сжечь надо. Просто ветер сильный. Сегодня, вчера дождь, сегодня ветер. Сжечь ветки от березы. Вот. Как-то вот так. Что-то всегда говорю, заканчиваю, говорю, как-то вот так, как-то вот так. Как-то вот так, действительно. Ой. Время уж почти 6 часов вечера, вот и день прошел. А что сегодня сделали? Не знаю. Съездили в магазин, отвезли мусор. Вот и день прошел. Даже не знаю, лучше здесь, не лучше. Отдыхают от интернета. Отдых полный. Потому что мобильный интернет еле-еле. Вот, что-то с моим телефоном. Похоже, у меня телефон накрывается. Вот. Как всегда, все и сразу. Дел очень много. Ребята ничего не успевают. Я особенно не помощник. Я по дому, так что-то убрать, что-то приготовить, а ребята уже на участке. Вот так. Вот такой чурбачок сегодня нашелся. В дровах был. Сейчас вот положу его в камин. Он такой большой. Вот сейчас положу его, пускай горит. Ну, такую краску купили ребята. Называется он мокрый асфальт. Там такая вот серенькая, поэтому я толком не могла сказать. Эмаль для пола. Алкидно-уретановая какая-то, в общем, не знаю, попробуют. Вот они взяли 2 баночки. Вот, посмотрим, подойдет, не подойдет. Ну, должно, по идее. То, что у нас пол там тоже покрашен эмалью. Вот. Пойти наверх, что ли, залезть. Не была в этот раз еще. Была там, когда вот мы приезжали на выходной. Сейчас схожу. Посмотрю, что там. А это комната дочери. Вот. Пока здесь никого нет. Вот так все. Я здесь захожу так изредка, когда поднимаюсь наверх. Захожу сюда. Очень уютная комнатка. Вот так. Здесь проходит вот эта труба. Нет, Иса, сюда нельзя. Вот. Сразу сюда летит. Здесь детская кроватка. Вот. Окошко. Вот. Сверху. Вот, кстати, небо. Где-то там голубенькое появляется. Туча какая. И туча. Вот. Это рисовала моя дочь. Давно, правда. Очень давно, еще когда училась. Здесь я. Вот. Тепло у них здесь. Сколько у них? Не вижу. 25, что ли, 26. Труба горячая. Прям вот труба горячая. Вот. Так что пошли дальше. Эта комната сейчас вот для мальчишек. Здесь в прошлом году спали Тима с Арсюшей. Вот. Так. Тоже лампочка вот такая. Ой, ярко, как у них здесь. Здесь когда-то комната была сына с Ирой. Здесь спала Арсюша.
Игорь сделал вот эту тумбу. Там игрушки стояли. Вот. Вот так все. Везде очень уютненько. Здесь шкафчики для белья. Такие сделанные. Здесь тоже зеркало. Вот. И окно выходит на крышу. Такая здесь крыша. Сейчас фокусируется. Вот. Вот так все. Вот такая крыша здесь. Так что пойдем дальше. Экскурсия по дому. Я же сколько раз показывала. Вот. Пошли выше. Вот так поднимаемся. Когда-то мы лазили сюда. Так, здесь была в прошлом году игровая. Ребята сюда залезали, играли. Вот так все. Здесь когда-то наша с Игорем была спальня. Вот так стояла кровать. Вот, пришли за мной следом. Здесь тоже, наверное, и что-то, да, там всякое. Куда? А то здесь тоже труба горячая. Все горячее. Вот, а здесь балкон. Здесь балкон. Сейчас не открою, не буду открывать. Вот. Здесь тоже вот так. Здесь тоже я. Вот. В этом году мы еще здесь не убирались. Так, все с прошлого года осталось. А вот надо делать нам. Вот это хотели закрыть. Вот эту башню убрать. Вот, не знаю, что делать, в общем. Вот. Пока не знаю. Это Иришка когда-то делала. Вот такой ангелочек. Вот. Лошадка Арсюшкина. Вот так. Ну, сидят. Пришли. Ой. Здесь фотографии Игорь еще вешал. Маленькие наши. Арсений, Тима. Вот такие лапульки. Маленькие. Это Арсений, это Тима. Лапушочки. Ну ладно, пошла вниз. Ну и на этом, наверное, закрываю влог. Утром я сегодня сказала, что сегодня 5 июня, а сегодня 6 июня. Так что стала сейчас пересматривать видео и смотрю, я там ошиблась. Так что сегодня было 6 июня. Это влог этого дня. На завтра будет день. И, надеюсь, будет другой влог. Завтра будет уже 7 июня. Да, сегодня уже вечер, уже 8 час. Я закрываю это видео. Так что до новых встреч. Всем говорю пока. До завтра.